Здравствуйте! Тема сегодня. Мировой голодомор Путина. Западный сценарий апокалипсиса на 2090 год. Начало Нового года. Время прогнозов, но прогнозы. Дело неблагодарное, хотя и вызывающее повышенный интерес аудитории. Зачастую самые интересные в прогнозах – это их источник. И если собрать воедино самые страшные, самые пугающие, самые неприятные прогнозы на 2019 год, то можно как бы заглянуть в душу, а иногда даже и в совесть тех, кто через эти прогнозы озвучивает свои самые потаенные страхи или сокровенные желания. Это трудно замерить объективно, но создается ощущение, что в отличие от 2018 год прогнозы наших западных партнеров и конкурентов на 2019 год выглядят, мягко говоря, пессимистично, а местами даже апокалиптично. Понятно, что никто не хочет выступать в роли гонца. Извините. Понятно, что никто не хочет выступать в роли гонца, который принесет дурные вести. Но и молчать о проблемах уже не очень получается. Вот и приходится говорить о системных уязвимостях в максимально мягких выражениях. Безусловно, трудно удержаться от желания слегка поиронизировать над некоторыми из апокалиптических сценариев, которые предлагаются западному потребителю контента. Но, с другой стороны, становится грустно и немного тревожно. Ведь в современном мире значительная часть аудитории готова поверить даже в самый грубый и фантасмагорический пропагандистский конструкт, если его будут активно и умело продвигаться в соцсетях и СМИ.
Каждый год ведущее американское агентство деловой информации Bloomberg публикует так называемый вид пессимиста на следующий год. По большому счету, этот вид является своего рода коллекцией размышлений различных аналитиков на тему, что может пойти не так в следующем году, и служит вполне полезным источником информации для тех, кого заботят различные геополитические и экономические риски. В этом году Bloomberg радикально отошел от многолетней традиции и представил в качестве вида пессимиста на 2019 год. Всего один, но зато абсолютно апокалиптический сценарий, в котором роль главного злодея, из-за которого будут голодать сотни миллионов жителей нашей планеты, отведена лично Владимиру Путину. В процессе разворачивания планетарного голодомора к нему по сценарию американских журналистов присоединится Дональд Трамп. Но все равно американскому лидеру достается лишь второстепенная роль в деле организации планетарного продовольственного кризиса. Стоит подчеркнуть, что журналисты американского агентства описывают именно гипотетический сценарий и вряд ли верят в его немедленную реализацию. Однако на этом примере можно очень отчетливо разглядеть как их страхи, так и то, как будет выглядеть антироссийская информационная стратегия в случае реального мирового кризиса любого рода. Ибо подогнать детали под сценарий не составит особого труда. В общих чертах апокалипсис от Bloomberg. На сайте агентства он фигурирует под названием «Огонь, наводнение и голод». Выглядит следующим образом. Из-за климатических изменений или климатической аномалии Земля теряет большую часть урожая 2019 года. Однако эта же климатическая аберрация приводит к тому, что рекордное
урожай зерновых фиксируется в России, на Украине и в США. Следующий этап апокалипсиса по Блумбергу на сцену выходит Владимир Путин. Он принимает следующее решение, чтобы защитить россиян от голода. Экспорт зерна будет запрещен. И журналисты Bloomberg приводятся в качестве исторического прецедента такого решения запрет на экспорт зерна, который был введен в России в 2010 году. В результате цены на хлеб в России падают. Однако весь мир погружается в продовольственный кризис, который усиливается из-за того, что Путин приказывает дестабилизировать Украину и еще одного экспортера зерна. Показательно, что американские журналисты даже не пытаются дать логическое объяснение для этого прогноза действий российского президента, из-за чего апокалиптический сценарий респектабельного агентства немедленно опускается на уровень самых тупых комиксов или киношной антироссийской клюквы эпохи холодной войны. Далее все в том же духе. Из-за мирового голода волны мигрантов накатывают на Евросоюз, который тоже погружается в кризис. Китай зачем-то начинает захватывать спорные острова в Южно-Китайском море, а Дональд Трамп хвалит Путина и потом решает добить планету, запретив, по примеру российского коллеги, экспорт продовольствия из США, усилив тем самым глобальную катастрофу. Следует отметить важный момент. Еще 4 или 5 лет назад даже самым смелым фантазерам из Блумберга не пришло бы в голову, что Россия может держать ключи к мировому рынку зерна. По той простой причине, что Россия даже близко не обладала чем развитым сельским хозяйством, которое у нее есть сейчас. На сегодняшний день даже американские журналисты уже привыкли к мысли, что Россия доминирующий игрок на мировом рынке продовольствия и активно выжимает с него
американских фермеров. Однако российская мощь в агросекторе становится лишь очередным поводом обвинить Россию во всех мирных грехах, включая желание использовать эту мощь во вред человечеству. Очень желательно навсегда запомнить, что аналогичным образом будут очерняться любые успехи нашей страны во всех возможных областях экономики, науки или культуры. К этому нужно просто привыкнуть и даже не пытаться спискать одно одобрение Запада. Если апокалипсис от Блумберга действительно отражает подсознательные страхи американских журналистов, то можно сказать, что дежурный виноватый на случай любого кризиса в 2019 уже найден. Это лично Владимир Путин. Или коллективно вся Россия, то есть мы с вами. Впрочем, есть и альтернативная версия на тему, кого назначить виноватым. На фоне рекордного однодневного падения акций компании Apple советник Трампа по экономике Кевин Хассет спрогнозировал падение доходов для многих американских компаний в 2019 году. И сразу же пояснил, это все из-за проблем в китайской экономике, которая якобы очень пострадала от американской стороны войны. Получается, если нынешняя финансовая турбулентность на американских рынках превратится в полноценный кризис, то виноватым заранее объявлен Китай. Впрочем, нельзя исключать, что в случае экономического апокалипсиса в США и Россия будет в том или ином виде причислена к причинам американских проблем. Однако мы, скорее всего, будем в хорошей компании с нашими китайскими соседями. Прочтение прогнозов на 2019 год, а также различных кризисных и околокризисных сценариев, которые обсуждаются в западном инфополе, неизбежно наводит на мысль о том, что столь сильный страх перед кризисом и столь яростный поиск виноватых даже до того, как сам кризис наступит,
это явный признак того, что 2019 год вряд ли будет приятным для коллективного Запада. А западную уверенность в том, что во всем виновата Россия, мы как-нибудь переживем. До свидания. На следующий видео.